Мы долго будем ходить, как стадо, вот так, по дороге. Вас попросили освободить дорогу, вы освободили. Я устала ходить, я полтора года сижу без денег. Я не буду ходить и слушать, а куда мне идти, куда идти, не куда идти. Зачем вы мы хотите, сюда чтобы пришли? вам говорили и не Объясни. говорили? Объясните, а зачем мы сюда пришли? У газетки ментов выполняете? Мы, мы вообще-то сейчас депутаты, походим, идем в комитет Верховной Рады. Как их запланировали. Каких депутатов вы ловите? Объясните мне. Я не вижу, что вы их ловите. А вы что делаете вы сейчас? Вы, пока, пока вы мне сейчас рассказывали... А мы дорогу зачем перекрывали? Вот объясните мне, зачем мы перекрывали дорогу? Да? Для того, чтобы... Нас, нас услышали, что мы дорогу освободили. Что вы мне предлагаете? Ну зачем вы что Дороги? Мне... Потому что мы идем все к комитету. Еще раз вам повторю. А, ну да, ходили уже не раз. Туда.